уснули медвежата, а Мисоль не хочет спать. Маме что надоедать? Капризуля косолапый просит: узо мне постряпай, принеси скорее сюда меду реки из пруда. Баю-баю, надо спать, напевать сыну мать. Ты уснешь, и сон придет, все в корзинке принесет. Свою мамочку родную утро рано поцелую. Нежно обниму, угадайте почему. Я открою вам секрет, лучше маме в мире нет.